Мешки с шелухой замачиваем в чане. Вот мы с мужем они соорудили вот такую печку, вот подвели трубы сюда. В данном случае вот эти мешки играют роль, они как груз давят на нижние мешки. Доводят до температуры 80 градусов, держат 4 часа. И снимают на ночь и остужают их до комнатной температуры. Остудили, это получается на весь вечер мы оставили. Вот посмотрите, мешки, вот так на палеты стекается вода. Лишняя влага нам тоже не нужна, иначе мицелий погибнет в мешке. Вода губительно будет влиять. Скидываем сюда, вот Умыт сама придумала такой чан. Закидываем 4% от веса шелухи. Шелуху мы приобретаем в Павлодаре. Можно в Семипалатинске. Где найдете, там найдете. В основном Павлодар, Семипалатинск. Алмата есть. Но просто для Алмата доставка будет дорогая для Астаны. Смешиваем. Да, вот так все однородно смешивать. Умыт уже все знает сама. Мы с ней познакомились в августе, а вот сейчас уже, смотрите, на дворе февраль, все, она уже сдает грибы. Это подсолнечник. Вкус гриба уникальный, интересный вкус такой. Мицелий приобретается в Новосибирске, но муж Ермек очень талантливый человек, он делает мицелий сам. Можете к ним потом обратиться, они могут мицелий продавать. Ячмень, да? Это ячмень, зараженный спорами. Вообще по Казахстану особо мицелий никто не продает. Я думаю, что у этой семьи, возможно, в будущем есть будущее, что они будут мицелий по Казахстану продавать. Это пакеты 60 микрон, пленка высокого давления, пленка низкого давления, неважно. Надо, чтобы толщина была средняя. Тонкая порвется, толстая, воздухонепроницаемая. Когда она шершащая, это называется низкое давление. Высокое давление, это вот такая, до конца еще можно чуть-чуть забить и резинкой связать. Ну вот, получается, Умыт составила бизнес-план, обратилась в коалицию за зеленую экономику, защитила там успешно, и вот, пожалуйста, она уже обладатель гранта. Ну, здесь можно по-разному, есть разные варианты. Здесь делаются дырочки, перфорации, сейчас мы вам покажем. Здесь сисано, Оля. Тут мы покажем, что. Давайте, покажите. Надрезы делать надо? Сейчас покажет, да. Все, и уносится в комнату инкубации. Вот туда, в ту комнату. Инкубация. Да. Здесь они 15 дней находятся. Смотри, как они тогда. Вот они придумали такой метод, видите? Я одеваю кольца, им кольца как бы скорость, говорят, медленная, и поэтому они решили вот такие, кто на что гораздо. Здесь ставятся стеллажи, высота между ними 30 сантиметров, высота, насколько позволяет ваш потолок. В этой комнате должно быть 20 градусов. Блоки не должны друг к другу прикасаться, чтобы они не перегрелись, потому что они первые 3 дня сами разогреваются. Здесь мицелий, идет зарастание мицелием блока. Ну, в общем, шелуха продается Алмата, повторю, Павлодар, Семипалатинск. Через OLX можно найти. Без посредников, если вы напрямую на завод увидите. С посредниками 50 тенге получится, а так за 10 тенге можно найти. Мицелий стоит 500 тенге за килограмм. Пакет стоит где-то 17 тенге, ну вот если перевести, а так он идет рулонами весом. В этой комнате инкубации, пакеты находятся 15 дней с момента посева.
что происходит? Мицелий заражает весь пакет. Вы видели, Умут занесла темный пакет, а сейчас они уже, видите, начинают заражать, уже белый пакет. Через 15 дней, здесь уже, когда подходит примордие, мы выносим в комнату прорастания.